рифы. Они кажутся раем, но на самом деле это поля постоянных сражений за пространство. Даже сами кораллы вынуждены участвовать в этой борьбе. В этом густонаселенном хаотичном сообществе каждый должен обрести свое место и найти способ выжить. Но никого бы из них здесь не было, не будь кораллов. Коралловые моря. Личинка коралла дрейфует по течению вместе с молодыми обитателями рифа. Если одна из этих личинок осядет на грунт в подходящем месте и выживет, со временем образуется новый риф. В течение нескольких дней личинка изменяет форму и становится полипом. Идентичные экземпляры постепенно делятся и разрастаются в колонию. Каждый полип обрастает крепким скелетом. Эта твердая основа дает толчок к росту коралла. За год он вырастает на 15 сантиметров. Этому ветвистому кораллу всего 2 года.